Вокруг яслей танцуют и горят пылинки внеземной печали. Когда еще встречали так царя, живое слово, бывшее в начале? Мычание и бление оркестр поет младенец под нехитрой кровлей, и тает ночь, и полнится окрест. Так запросто родившийся любовью. Пусть даже камни превратятся в тлен, и мир напишет повести иные, но Рождество сойдет на Вифлеем, и племена подтянутся земные, чтоб снова принести ему дары. А у меня ни золото, ни смирны. Я душу многократно перерыл, вот только сердце, спутанное миром. Оно не золотое, Иисус, в нем капли серебра не обнаружишь. Годов прошедших несносимый груз, изнутри несносный и снаружи. Иду, не в силах робость побороть, не через века отчаянной разлуки, несу свою трепещущую плоть, чтобы отдать в твои святые руки. Хочу, когда ты призовешь к себе обремененных путников юдолии, соделавшись причастником скорбей, не пожелать иной немысли доли, но за тобой пойти путем твоим, не задавая никаких вопросов, все претерпеть и вход в Иерусалим, и Гефсиманию, и Виа Долороса. Там там станет боль особенно остра. Там самому не зарекаться, чтобы с Петром от страха мерзнуть у костра, потом бежать за Иоанном к гробу. Но если кто б назвал бы это сном, и мне в прошедшем места не нашлось бы, тогда прошу хотя бы об одном, всего одна рождественская просьба. Прошу, когда тебя прибьют к кресту, и шар земной не прекратит вертеться, услышь, Господь, из будущего стук и моего рыдающего сердца. Слава Богу.